Дивитися перший міський. вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні Будемо говорити про торгівлю, про нашу о, співпрацю із країнами ЄС і співпраця, яка буде торкатися економічної торгівельної сфери. Знаєте, так виходить, що ми дуже рідко про це говоримо. Хоча насправді мені взагалі здається, що ми про це згадали тоді, коли Польща почала блокувати кордони. І тоді це все було просто о, на перших шпальтах о, інформаційних джерел. Так, ми всі це бачили. Хтось розумів, що відбувається, хтось не розумів, але ми тоді зрозуміли, мабуть, тоді було перше розуміння того, що щось відбувається не так насправді. А хто там винний, теж було дуже складно зрозуміти. Хоча ми неодноразово про це говорили. І сьогодні теж продовжимо і про це говорити в тому числі з економістом Едуардом Каражіє. Вітаю вас! Дякую, що прийшли. Будете сьогодні знову нам знаєте, розкладати по полицях, що ж то взагалі відбувається у нас на цій сфері, економічній сфері, торговельний безліміт. Ми знаємо, що з початку війни так ми отримали ось цей такий безліміт. І ці два роки пропрацювала наш бізнес і наші, взагалі, а, ну, торгівельні і компанії. Так, вони працювали на таких умовах. Я так розумію, що ми мали щось від цього отримати, і, мабуть, ще мали щось і втратити. Чи так це? Ну, да, вот касается втрат, вы так улыбнулись, и действительно втраты есть, но они больше, наверное, для населения Украины, чем для экономики. Экономика Украины от этого, конечно, выиграла, благодаря этому можно сказать, живет и выживает. Конечно, на первом месте это финансовая помощь со стороны Украины, фонды, страны. Тут без этого это и по объему, и по важности, ну, так Тут даже это, это неоспоримый факт. А что касается экспорта, я, и отсутствия всяких обмежений, ограничений, то надо сказать, что Европа, Европейский Союз очень такой рынок сложный, очень рынок специфичный, очень рынок требовательный по стандартам, по всем показателям санитарным, экологическим нормам, по эргономическим и так далее. И надо сказать, что Украина делает успехи. Я помню, когда нам только открывали еще в 2016 году границы, сказали, зачем это надо, украинская продукция никому не нужна. Вот мы будем на востоке и все будет замечательно, как оно было когда-то. И и далеко не все ринулись на европейский рынок делать свои документы, чтобы сертификаты получать, разрешения, потому что просто им было, в этом не было необходимости никакой, и они прекрасно понимали, что чтобы повышать качество товара нужно вкладывать деньги, инвестировать, uh -huh. а как оно будет, ну, ну конечно товар лучше, но а вдруг зачем, Друг, вдруг мы прогадаем, да? Но сегодня тенденция изменилась вот как раз с 2016 года, и скорее всего даже это послужило таким когда мы вступили в ассоциацию торговую, таким толчком европейским рынком. Украинцы перестали его бояться, производители. Я вам скажу, за последний год с 14 тысяч количество экспортеров выросло до 17 тысяч. И объемы не выросли в общем значении, даже, конечно, не упали, где-то на 30% экспорт не в Европу вообще снизился, Причины объективные, потому что многие предприятия находятся в зоне оккупации, многие предприятия находятся на передовой. Вот, и главные такие потери для экономики это металлургическая промышленность, это химическая промышленность, mm -hmm. которая ну, просто на 90% многие снизили свое производство, mm -hmm. и экспорт, естественно, аналогично, пропорционально тоже снизился. Вот, поэтому первое место это аграрный сектор, который, я вам скажу, с каждым годом делает рекорды. В урожайности. То есть понятно, что объемом урожая мы сейчас не догоняем предвоенные годы, потому что много полей заминировано, опять же, оккупировано. Вот. Насправдиво, они роблять неможливо в этих новых. Да. Вот это честно. Аграрии это то А урожайность растет. С одного так, гектара так, мы собираем так. больше урожая, чем собирали так, в... все, до, до войны. Все. Вот. Естественно, эта продукция, она ну, держит, ну сказать, что держит, но очень помогает. Да. И я вам скажу, если брать уже статистику цифры. До предвоенный год у нас рынок ЕС был 41% экспорта mm -hmm. всего, в 2022 году 57%, а в 2023 63%. То есть весь экспорт, который из Украины выходит, 63% попадает в страны Европейского Союза. То есть, я думаю, ни одна страна я, конечно, не знаком со статистикой, но очень сомневаюсь, что какая-то страна, еще как Украина, может такое количество экспорта отправлять в страны Европейского Союза. Зараз скептики знают, что скажут? Что? Все вывезут, будет голодомор. <laughs> Нет, голодомора не будет, потому что мы такое количество производим, что оно в 4-5 раз превышает потребности Украины, особенно в продуктах питания. Угу. Сегодня Украина в состоянии, сегодня в состоянии прокормить 400 миллионов граждан, а с нашим с населением, которое явно меньше 40, Поэтому голда нам ничего не.. Мы не можем делать это с Абсолютно, да. да. Вот очень это сильно, проблема. если уж скажем так, Европейский Союз, как бы, удельный вес его вырос, очень сильно упал Китай, где-то на 70% упали экспорт в Китай. Но опять же, не потому, что Китай не хочет, а потому, что очень сложно товар туда доставлять, логистика стала uh -huh. дорогая. И даже те сегодняшние расисты, которые еще могут каким-то образом влиять на проход наших судов, они к китайским, ну, скажем, китайским китайскому товару который с китай относится намного жестче делать так чтобы максимально груз опаздывал чтобы терялось такие торговые отношения чтобы занять нашу нишу но они по-другому работать не могут вот а что касается опять же качество и перспектив, и аж потери, да, вот мы сами вами говорили. Ну так, так, что Вы втратилось? Знаете, все как... таки, так. Что ну, ну, конечно, вот тут две медали. Конечно, украинцы выиграли, потому что есть рабочие места, предприятия работают, продукция производится, ну, экономика транспортируется. Экономика тримается, да. дивится, третий да. війни, экономика, ну, по факту, она тримается. Да. Так, она подтримывается, извечайно. Да. Ну, мы видим, ще... бюджетники Але... получают, пенсионеры Але получают все таки, выплаты, ще, все, так, все так, на работу, так. все социальные программы, все mm -hmm. на даже льготные кредиты Давай Ничего они Жилье, житло существует программа, mm -hmm. то есть с льготами для ряда групп населения. Уже даже сняли эти группы, практически любой приходит, показывает, что жилья недостаточно, и в программе участвует по льготным ценам, кредитным ставкам, он может сегодня купить себе жилье. Вот. А в чем же минус? Минус в том, что благодаря экспорту наши производители держат цены на внутреннем рынке. Такие, как на экспорт. Mm -hmm. И, естественно, что та же самая курятина, да? приводим. И По они, например, выше, ниже часто... Украины сможет а... себе дозволить. Да, и они в итоге держат да. цену такую же, что на экспорт, что на внутреннем mm -hmm. рынке. Естественно, мы не такие платежеспособные. Вот это кусается, но так вот рынок устроен, что производитель считает, что продавать дешевле это себе в убыток. Поэтому минус тот, что все-таки цены держатся, они не падают, хотя должны были бы. Мы знаем, что доходы населения снижаются, покупательная способность снижается и, соответственно, и цены должны на это отреагировать. Но у нас они только растут. З ростом барреля, з ростом квт часа а обратно, коли барель став дешевле, ціни вже застивають на том місці і очень Вот, До речі, ви завжди, я, ми дуже багато років з вами працюємо, ви завжди дуже лояльно ставилися до підвищення цін. так? так? А зараз ви. Говорити те, що я хочу чути, так, так. що це неправильно, так, так. що це е, так не має бути, тому що наші доходи і наші розходи, ну, тобто вони не, не такі, як мають бути. Ми не можемо собі дозволити сьогодні європейські ціни. Знаєте, е, можна шуткувати, але тут не смішно. З одного боку, нас привчають до європейських цін, так тому що е, у червні там перемовини СЄС можуть початися так стосовно вступу України, але це не смішно насправді, тому що. Величезні відсотку людей зараз доводиться просто виживати. І пенсіонерам, в тому числі, хоча так вони отримують сьогодні свої соціальні виплати, пенсії, але вони не дотягують до тих цін. Тобто на цей момент я так розумію, впливати вже нічого не зможе. Чи якщо Європа закриє, але Європа ж не закриє вже тепер ринок для України? Правильно, ну смотрите, ринок вони не був закрити чи знову, ні? Я маю да. на увазі, чи оці е, пільгові е, е, умови, які зараз були, угу. чи вони припиняться, чи вони до кінця війни не припиняться? Як ви думаєте? Матріці в щекі. их идет речь. Ну, во-первых, ограничений на украинские товары, на рынок Европы не существует. О нем mm -hmm. только рассказывают сказки, бредни. Пожалуйста, визитку хотите. Все? все да. и по, и... Но, mm -hmm. но, что ограничения есть. Какого характера? Uh -huh. То есть мы не можем возить без, То есть мы сегодня работаем с ЕС на правах членов Европейского Союза. То есть страны между собой... Торговые... Хотя мы не членом мы, да, Европейского, да, мы нет, мы Европейского Союза, но мы на тех правах, да, на тех умовах... Совершенно верно. И вот это да. главный плюс. То есть uh -huh. та пошина, которую мы должны были платить, не будучи членами Европейского Союза, при своем статусе, где-то 5-7% на наш товар. И в итоге получается, что он для, поступает на территорию Европы на 5-7% дешевле, чем мог бы поступить, потому что нету ввозной пошлины. Uh -huh. вот. И это означает, что он более конкурентный, чем тот же товар, который поступает из других стран в Европу или на внутри европейского рынка. Вот поэтому здесь вот это главное преимущество. И нам как бы дали возможность зарабатывать. Возите сколько хотите. Конечно, есть ограничения какого характера. Ну, в основном это касается аграрной продукции. Да? И это та продукция, которой в Европе недостаточно. Допустим, пшеница. Да? Вот по кукурузе ограничений нет. И так получилось, что значительный процент экспортной продукции кукурузы занимает, потому что пожалуйста, сколько можете, столько завозите. И так, можно брать отдельные продукты питания, даже, допустим, та же курятина, да, вот, ну, наши хитро придумали, нам нельзя завозить мясо чистое, а на кости ограничений нет. И вот наши продают хрять, он кусочек косточки оставляют mm -hmm. И тем самым могут продавать oh. в больших объемах mm -hmm. и по нормальной цене. Вот. Поэтому как бы, ну это нормально, то есть это не запрещает законы, правила позволяют. Это тонкощий бизнес. Но, да, да, да. Какая там косточка, если косточка mm -hmm. минимальная просто для, для документа, а потребитель видит, что она много веса не берет, то есть вполне равноценный, mm -hmm. как покупая там чистое филе уже без той косточки. Это на, на покупателя действует. Поэтому, если ограничения с медом определенные, да, uh -huh. хотя вот Украина там борется за первое место по, по меду, и с каждым годом экспорт этого продукта растет. Сахар, кстати, я скажу, вначале он достигал где-то 21 тысячи тонн, сегодня 180 тысяч тонн украинского сахара поступает на рынок Европы. Там тоже есть определенные производители, которые не, не очень довольны такими цифрами, такими объемами, как поставляет Украина. А Украина, знаете, еще в чем даже вопрос в таких вот льготах, я как бы, ну, условно скажем, да, то, что вот сигнал очень много, даже во время войны, мы знаем, в 23 году было начато строительство объектов, по производству чего-либо. Строительных материалов, там комплектующие какие-то. Причем деньги вкладывают иностранцы. И, как цены дивно взагалі. Да, так, да. час військового стану. Да. Так. А почему? Ну, Во-первых, они предполагают, что если экспорт с территории Украины, в страны ЕС, куда продукция будет возвращаться, да, потому что то она будет иметь те же преференции, как в странах Европейского Союза. То есть, она не будет стоить дороже на ту пошину, которая угу. должна была бы быть. То -то, вы на Совершенно это верно. За... А так дешевая рабочая сила дешевле, энергоресурсы достаточно дешевле, да, то есть оно выгоднее здесь. Это экологические требования такие высокие, как в Европе, поэтому они, более того, они знают, что те же самые строительные материалы, когда закончится война, они в Украине будут очень дефицитными, они будут достаточно дорогими. И, и первый, кто успел сегодня это производство сделать, более того, если они сами же планируют строить. То есть фактически эти заводы будут работать на те объекты, которые они сами будут. Ну, Ну так, це вклад у майбутнє, умовно кажучи, так, у те, що, і те, поэтому, що буде випадки. І потім. От то есть, то, вот это теж показатель, которая как бы существует отсутствие этих пошин, да, то є дають возможность и вкладывать уже в Україну в інвестиції, которые ну, 2-3 года, как минимум, будуть ми да, оці... Uh -huh. Мітинги і протести з боку польських наших партнерів, так і саме з боку бізнесу, чи це відсутність мита і конкурентоспроможність українського товару могла послужити цьому? Ви знаєте, я би сказав, ні бізнес польський, ні прозводітелі польські були перекривали дороги, uh -huh. а фермери. Uh -huh. Фермеры. Это та категория производителей, которая выращивает агропродукцию, выращивает сырье. И проблема в том, что ясно украинские наши водифундисты, да, крупные компании, которые занимаются, и это есть преимущество от польских фермеров, которые имеют небольшие наделы земли, uh -huh. у которых продукция значительно дороже, качество ничуть не лучше украинской, и она не конкурентна. И, во-первых, смотрите, в итоге польские фермеры не пускали на рынок Польши украинский товар, который, а, по качеству лучше, б, который дешевле, а это означает, что вся, скажем так, хотя бы пищевая промышленность Польши имела сырье дороже польское, а не украинское. В итоге продукция, выпускаемая поляками, стоила дороже чем если бы она была из украинского сыря. Ну, это разумею, означает, что все можно... польское население полностью переплачивали за продукты, потому что она не делалась из украинского сыря. Угу. Поэтому это вопрос вообще, знаете, вот та группа, не знаю сколько их там, тысяча, две тысячи, говорят, еще и купленных представителей, э, просто и решала свои личные интересы. Угу. Но в итоге мы видим, чем это закончилось, что поляки, фермеры, польские добились, что Евросоюз выделил дополнительно 56 миллионов евро, потом еще 100 миллионов евро э, на покрытие тех якобы убытков, которые они получают из-за того, что украинская агропродукция заходит на рынок Евросоюза. И ведь польская власть могла сама этот вопрос решить, но они ждали. Вот этих 156 миллионов поступило польским фермерам. Польские фермеры где будут деньги тратить? На территории Польши. То есть фактически за нас купили да, вот этот проезд, чтобы мы могли транзитом заводить продукцию. Но опять же, в чем еще Польша проиграла? Мы видим, что Румыния не ждала, не посла задних. Они... И заработала на чем? И заработали. Во-первых, mm -hmm. они добились от Евросоюза там, порядка 140 миллионов евро сделать терминал между Молдовой и Румынией. Там уже широкие полосы, там уже уже заканчиваются новые делают причалы, то есть инфраструктура и сегодня Украина может легко не только через Дунай, а там еще через Черновицкую область завозить свою продукцию угу. и тем самым многие потоки пошли через Румынию, в порт Костанца, а дальше уже по направлению куда куда то, нужно. Это у тебя конкурентная среда, так Румыния обогнала даже Китай по покупке масляничных культур с Украины, заняла первое место по объему, она их покупает, перерабатывает. Угу и получают готовую продукцию, которую экспортируют с эмблемой, сделанной в Румынии. Поэтому, а боляки, ну, повторюсь, они сами себя наказали, и да, они все равно остались лидерами в экспорте украинского товара и в импорте в Украину польского товара, но это не, те, не такое явное первое место, которое было в 2021 году, 2022. Ну, именно поэтому, быть эти все пикеты и прекратились. Ну, в сейчас. Будем... Но там проблемы у них уже стали с кормом для животных. То есть, сои в Польше своей недостаточно. Украинская соя стояла в такой же очереди, как вся другая продукция. Тобто и там вони уже ще поляки, один Да, уже другие така. виды деятельности, сферы, представители, там, переработчики, пищевая промышленность. Кто от этого был зависим от украинской продукции. Они уже начали возмущаться внутри страны. И поэтому здесь даже, знаете, в конце концов, я другого понять не могу. Вот вы не хотите покупать украинское, вы просто его не покупаете. Вы не нам запретите его вести через Польшу Транзитом, а запретите своим полякам, своей таможне растомаживать этот груз. Понимаете? И вопрос-то решается. И действуйте по правилам Европейского Союза, по своим законам внутри своего государства. Штрафуйте тех, кто купил украинское. Но, но украинцы, да за что вы наказываете? Более того, это же не просто. Нам запретили транзит. Ну, Испания с удовольствием покупает в больших количествах эту агропродукцию. І не тільки, і країни. Ну, тобто по великому рахунку ми не брати, втратили брати. так. Більше все ж таки в, ць в цьому конфлікті втратила Польща. Насправді ну і заробила Румунія. Румунія так, якось так у ну, так, ми могли б продати більше. Баті кто там і потеряв, потому що... Что... машины там стояли месяцами, а это зарплата ну, водителя, это простой, так, я думаю, что разных санкций не было. И, до речи, продукция форс могла быть разной, она просто могла просто за этот да, да, час, да, пока да. стояла, а это была проблема. Да, у нас поэтому, правили. конечно, потери были, но, может быть, не настолько смертельно, а в итоге, знаете, у нас вот, вот такая репетиция научила, что есть различные пути. Через Україну проходить сім європейських путей, то есть по любому да, можна многие, знать, конечно, них сьогодні закрити на север, на восток, но на запад, на юг все Угу. Ну і все ж таки, враховуючи, що отакі... пильговые умови были связаны с войной, так? так. Как будет дальше, как вот ваши прогнозы? Я думаю, что мои прогнозы, что, скорее будет всего, сохранятся. Чего-то их они остаются? Скорее всего, и остаются, потому что, знаете, мы все ближе к Европейскому Союзу. Мы видим в Европейском Союзе, что Швеция в повестке дня хочет ускорить этот процесс. То есть уже поднять вопрос на обсуждение. Вот, и чем ближе ну, так, мы можливо, европейскому... мы Конечно, мы Да, да, все, да и чем ближе мы будем к Европейскому Союзу, тем, я думаю, будет больше вероятность того, что эту льготу не заберут. Угу. Это раз. Во-вторых, европейцы понимают, если эту льготу заберут, значит, украинский бизнес, украинский бюджет будет получать меньше денег. Потребности от этого меньше не станут. И эти потребности нужно будет чем-то перекрывать. Значит, европейскими бюджетами, их фондами, в любом случае... Чтобы дать себе свои кошки. Совершенно так. верно. Угу. А что легче? Дать людям заработать, чтобы они меньше просили? Угу. Или то, что мы заработали, заплатили налоги, подарить или дать долгосрочное ну, все любили да. рыбу, так. Поэтому есть, конечно, сегодня такие кричащие голоса, которые решают свои личные интересы. Я так, предполагаю, в Европе мы знаем эти страны, да их там очень немного, которые принципиально чего-то добиваются. Опять же, я думаю, это показать, что мы хоть маленькие, они, кто то кричит, маленькие никакие и занимают последние места по уровню жизни в але странах Европейского союза. Да, их голос. должны уважать, они пытаются там показать, наверное, перед самими избирателями, насколько они патриоты того государства. Щоб наказати Україну. Ну, це більше політичне, так. звичайно. що так. Це більше політичне, і воно теж тимчасово. Ми бачимо, що періодами це все е, загострюється, а потім е, це все якимось чином втихомирюється. Ну, Отже. Е, те, що залишаються такі умови, насправді для України це тільки в плюс, так ну по великому рахунку, тому що продовжує, як ми вже сказали, працювати економіка, продовжує підтримувати а, власне і економічний стан в країні. Це те, що те, що сьогодні дуже важливо для нас. Да, так, щоб побольше врахунок. б українці повернулися в Україну і создавали б ринок потреблення, було б ще краще, лучше, тому що к сожалению, наші мігранти сьогодні задержать ринок Європи, вони там тратять гроші, як би ну, не получають. 300 их, думаю, еще уже там. Ну, ну по крайней мере, на качественный термин, цены выражения. Да, причем останется категория, которая владеет языком, которая способна его выучить, которая способна что-то производить и на европейском рынке нашли себе место, то есть с уровнем своей квалификации. Угу. А те, кто там не может работать, то есть низкой квалификации там украинцы не нужны. Поэтому, даже если они не захотят, я думаю, они будут отправлены в Украине, так, Вот эта поддержка, которая есть сейчас, она будет тимчасовой. Вот. Но с другой стороны, опять же, нет минуса без плюса. Да? То есть дефицит рабочей силы, это, я думаю, тем людям, которые в Украине останутся, будут иметь право на повышение зарплаты, потому что будет дефицит. Рабочая сила должна, естественно, стоить дороже. Я думаю, работодатели хотят того или не хотят, а на эту статью расходов им придется тратить больше. Вот, бачите, все одно мы с вами позитив як як позитив Нас мало. Мало, тому роботи буде багато. Так. <рес> а роботи буде багато, нас мало означає, що зарплатня має бути все ж таки більше. <рес> <рес> так, ну будемо сподіватися на краще, що нам ще залишається так. працювати та кожен займатися своєю справою і, власне, сподіватися на краще. Економіст Едуард Кражі був сьогодні в нашій студії. Ми говорили про те, що вже два роки поспіль Україна може торгувати із європейськими країнами, маючи пільгові умови. І от враховуючи той аналіз ситуації, ми з цих пільгових умов ну, все ж таки більше отримували бонусів, ніж якихось розчарувань. Були і вони, але все ж таки бонусів більше, тому це допомагає нам тримати нашу економіку на плаву сьогодні. Дякую вам, бережіть себе. Побачимося на першому. До зустрічі.